Всем привет, дорогие мои любимые подписчики и зрители моего канала. Сегодня у нас воскресенье, и чем же мы с вами займемся сегодня? А мы уже будем готовить квартиру к Новому году, но не генеральную. Вот. Что я хочу сегодня сделать? Виталя пока ушел в магазин за продуктами, ну а я займусь сегодня нашим камином, который я сделала сама. В прошлом году, перед Новым годом, я сделала вот такую красоту. Обязательно оставлю подсказочку, и в конце видео еще будет подсказка на видео, как я делала камин, вот такой, из пеноплекса. Вот. Но у нас произошел один казус, сейчас расскажу. Я его покрасила акриловой краской, но когда у нас отключили отопление весной, и у нас тут стояла сушилка с бельем, это была, видать, повышенная влажность, и он весь осыпался, к сожалению. Вот видите, это я его уже почистила, а так с него летело и летело без конца и края. Вот. И теперь мне надо его привести в порядок. Я, правда, не знаю, я искала информацию, но нет информации, чем красить пеноплекс. Такой информации, пеноплекс, видать, вообще не красится. Вот. И я купила краску для фасадов. Она уличная, она должна быть более крепкая. Думала также взять для ванн влагостойкую краску, может быть, она тоже помогла бы. Ну, взяла фасадную, чтобы наверняка. Вот. Из чего состоит наш камин, значит. Сейчас я покажу, как он выглядит. Вот так он выглядит в гостиной. Многим зрителям не нравится. Говорит, убери эту дрянь. Ну, я не знаю, красиво. Ну, если нет у нас в данный момент тумбочки, да, никакой под телевизор, и мы не можем ее пока позволить, я думаю, это вариант неплохой. Потом можно на дачу увезти. На даче тоже он будет неплохо смотреться. Ну, а перед Новым годом с елкой это вообще шикарный вариант. Вот. И очень бюджетный. Я в прошлом году его сделала за 1500 рублей. Ну, сейчас с инфляцией, может, 2000 рублей, не знаю. Вот. И делается он легко и просто. Я с первого раза его сделала. Обязательно, кто хочет сделать такой камин, посмотрите видео прошлогоднее. Я обязательно подсказку оставлю. Сейчас это видео очень популярное на моем канале. Оно предлагается. И даже некоторые коллеги, которые в прошлом году не видели, как я делаю этот камин, увидели его сейчас и мне уже заявки делают. Я нет, я больше камины делать не буду. Мне этого хватило. Установили мы этот камин. У меня был кусок гипсокартона, и мы его приклеили к гипсокартону, чтобы он был устойчивый. Потому что он очень легкий, и он не будет стоять просто так. Ну, я так думаю. Ну, вот мы установили, даже сделали вот так вот, как бы лесенками. Вот, видите? Вот. А наверх, чтобы у нас тут была полочка, был ламинат. И вот мы тоже два ламината соединили. И вот такая у нас полочка. Вот. Ну, не знаю, мне нравится. На вкус и цвет, как говорится, товарищи, нет. Кому нравится, тоже обязательно поставьте этому видео лайк. Сейчас, значит, я его освобожу. Здесь что-то постелю. Нет, сначала я его почищу. Вот. Потому что он еще сыпется, его надо хорошо почистить. А потом уже тут помою все, постелю, и мы будем с вами красить. И посмотрим, получится или нет. Так, все, освободила я камин почти. Но этот ламинат я боюсь убирать, потому что, когда его убираешь, он разламывается. Вот, приготовила себе всяких разных щеток, чтобы его вычищать, потому что пылесос не берет. Даже он зубную щетку, это старая зубная щетка, то мне сейчас начнут писать некоторые. Вот, чтобы его хорошо очистить, как сказать-то, от старой краски, которая уже облетает. Вот видите, сейчас я... Ой, тут еще с пылью. Сегодня будет очень грязно, очень пыльно. Видите, что? Сейчас я покажу, как. Видите, она как снимается. И вот это надо все снять. Потому что если я на вот эту
старую краску нанесу новую, толку от этого не будет. Ну, как бы прошлифовать. Вот, не знаю, правда, сколько это у меня времени займет. Наверное, очень много. Ведь он прозрачный такой был. Хотя я его красила, он это прям беленький-беленький был. Сейчас. Вот это вот как снимать? О, вот. Так что, кто хочет такой камин, я пока не знаю. Поможет эта краска, не поможет. Понятия не имею. Ну, которую я купила, фасадную. Я не нашла информации. Все показывают видео, когда сделали камин, покрасили. Конечно, он сначала-то нормально, хороший, а потом вот это вот получается. Ладно, сейчас почищу, сколько возможно. Потом будем красить. Ты вчера злой был, а Виталя принес продукты. Сходил в магазин. Что, там холодно на улице? Сколько градусов? Не посмотрел? Ну, 30 с чем-то. Я, наверное, вся белая, потому что я почистила. Почти почистила камин. Тут такой туман стоял. Ну, я знала, что так будет. Ну, где я его еще почищу? На улице в минус 35 градусов? Нет. Уроки что, сделала, что ли? А? Уроки сделала? Это Дианя. Да нет, она еще убраться в комнате не может. Убираться, Диан, в комнате. Бегом. Давай. Потом по пакетам буду. Потом по пакетам будешь. Видишь, голодный ребенок. Виталя купил мне тесто с фаршем. Буду сегодня пельмешки делать, если мне время хватит. Пельмешки будешь? Ага. Что тебя там купил? Что это такое? Что это такое? Что это такое? Трубочка. Ну все, хватит, ничего, видать, больше нет. Ну и что надо сказать? Спасибо, папа. Аккуратней там. Боня, ты вообще не ходишь. Так, что я буду делать дальше? Почистила я его. Вся не знала в чем. Ой, я почему-то 100% думала, что у меня есть грунтовка. А у меня ее не оказалось. Ну, я еще слышала, что грунтовку можно заменить мыльной водой. Но мне его надо промыть, где я плохо прочистила, чтобы это все дочистилось. Вот так скажу. Ну, если вдруг есть грунтовка, лучше, наверное, грунтовкой. Хотя я не в курсе. Сейчас я возьму кисточку. Кто-то так. Мне его как бы помыть надо от пыли. От пыли, от грязи. Этим я и займусь. Мыльную водичку сделала. О, вся, генерале точно придется. И вот так сейчас пройдусь по всяким этим выемкам. Я думаю, что хуже не будет. Перед покраской. Так, ну все, помыла я. Сейчас ему надо подсохнуть. И что я еще хотела рассказать? Какую я ошибку допустила при изготовлении этого камина. Вот, а то, может, кто-то тоже хочет сделать, чтобы не допускали. На пеноплексе есть вот такие черные надписи. Их ни в коем случае, вот как я, делать нельзя. Они должны быть все сзади. Потому что эти черные надписи на одной стороне, значит, вы лицевую сторону делаете без надписей. Потому что закрасить это практически невозможно. Краска ложится на пеноплекс очень плохо. И чтобы мне довести камин до того состояния, которое у меня был покрашенный, мне пришлось слоев 10 краски нанести. А потом эти 10 слоев по очереди все осыпались. Вот.
Так что вот сразу предупрежу. Ну и краску, конечно, или водостойкую, наверное, это я точно не знаю, это мы сейчас узнаем с вами, или фасадную. Но это я тоже не стопроцентный вариант, что я его сейчас покрашу и больше его красить не надо будет. Ну вот, сейчас дождемся, пока он высохнет, просохнет, и начнем красить. Так, все, ну, кажись, высохло. Сейчас я обои постелю. И будем красить, и будем красить. Вот, взяла я вот такую краску. Краска фасадная, атмосферная, атмосферостойкая. Краска для фасадов и стен снаружи и внутри помещения. Вот. Какой цвет. Главное, что белое. Ну, там супер белое было написано. А вот здесь ничего не написано. Кажется, латексная какая-то. Ладно, так хорошо сейчас. Сболтаем и откроем. Ой, надо поспешить. У меня там Виталя готовит плов. Но мы плов не едим. Его ест только Виталя. Так что мне еще надо будет что-то готовить. Сын ест, а мы с Дианой не едим. Так, вот, что я хотела показать. У меня нету этой штуки специальной. Краску разводить, потому что Виталя все выкидывает сразу. И поэтому... Видите? Сейчас я нанесу первый слой. Он высохнет, посмотрим. Но пока она ничего не закрашивает. Абсолютно. Даже если толстым слоем мы это все уложим. Валиком не очень. Я вам скажу. Сначала кисточкой. Так, покрасила я на один раз, но сейчас должно все хорошо высохнуть. И будем на второй раз красить. Ну, как я и говорила, что на один раз бесполезно. Ничего тут не закрасишь. Даже если толстым слоем краску наносить, то все равно ничего не будет. Ну, надеюсь, на второй, на третий раз будет выглядеть лучше. Так. Это покраска двух результатов. К сожалению, второй результат я не смогла снять. У меня села батарейка прям, как я только начала снимать. Но тоже еще, даже после второго результата, сильно ничего не видно. Еще надо красить. Сейчас у меня просохло уже второй раз. Будем красить третий раз. Вот видите, как я говорила, эти надписи. И их очень сложно закрасить. Очень. Ну, сейчас покрасим на третий раз, еще посмотрим. Видите, тут тоже не все закрасилось. Тут эту тоже крашу, тоже не все. Так, ну что, покрасила я еще на 4-й раз. Ой, ну, когда высохнет, может, это будет лучше смотреться, но пока я тут вижу розовые просветы. Это не обязательно оно закроется этим, но вот здесь где-то
Мне все-таки кажется, что есть. Но оно сохнет, чем больше слоев, тем дольше сохнет. Оно вот сохнет час будет. А у нас уже время 7 часов, я уже устала. Надо заниматься еще другими мне делами. Так что на сегодня я закончу. Да и темно, я потом как буду показывать. При дневном свете лучше будет. Вот. 4 слоя. Ну, вот такой результат. У меня еще полбанки, хватит еще на 4 слоя. Вот. А я пока сохнет, без дела не сижу. Готовлю нам покушать с Дианой. И пока приготовила вот пельмешки. Приготовила сама. Не стала уже снимать, портить вашу психику. Никому не нравится, как я готовлю, так что не буду показывать. Вот. Ну, завтра я иду на работу, послезавтра докрасим. У меня пройдут сутки, у вас 2 секунды. Всем привет! Это уже другой день. Просох мой камин. Что я вам могу сказать? Красота! Красота просто! Сейчас покажу, что у меня получилось. Установим его правильно. И повесим гирлянду, посмотрим, как же это выглядит в готовом виде. Так, пока он у меня так и стоял, пока я на работу ездила. Ай, так, ну что я могу сказать? Вот шторки открыла, чтобы было все видно. Прокрасилось прям все. Хорошо прокрасилось. Хорошо он просох. 4 слоя. Я надеюсь, что не будет больше осыпаться. Будем надеяться. Вот. Ну, вообще все хорошо. Вот он такой теперь красивенький, беленький, свеженький. Обновили со всех сторон. Это тоже у меня прокрасилось. Всё. Ну, я с одной стороны красила, со второй не стала красить, ее все равно не видно. Вот. Так, сейчас я все вот это уберу и установим. Его еще протереть надо. Еще мне Виталя неправильно полочку положил. Гирлянды надо тоже убрать. Сейчас наведем красоту. Вот так выглядит камин в законченном варианте. Ну, посмотрите. Правда, не могу что гирлянду настроить. Она раньше горела только красно-желтым. Сейчас покажу. И, ну, это надо посидеть, ее там понастраивать. И выглядело очень красиво. Вот, посмотрите, как это выглядит. Ну, пишите обязательно в комментариях, нравится вам или нет. Я в восторге. Я в полном восторге. Еще когда елка будет стоять, будет вообще красота, красота. Вот такая красота. Ну вот, что удалось мне сделать. А обязательно посмотрите видео, как я его делала. А также подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Ну а на сегодня это все. Всем пока-пока.